Вы на канале «Не местные», и это наша уже постоянная и полюбившаяся вами рубрика «Новости Батуми и Грузии». На этот раз мой выпуск ведем из такого необычного и очень красивого места. Вы, наверное, видите сзади нас. Кому интересна эта локация и где мы сейчас, напишите в комментарии, мы вам расскажем. И мы собрали вам новости, одни из самых интересных, наверное, за период февраль-март 2025 года. В Батуми официально открылась ледовая арена. Спортивный комплекс международного уровня, международного класса. Рассчитан он на 1500 зрителей. А вообще в Батуми около 500 человек занимаются зимними видами спорта. И теперь у них будет вот такая вот классная ледовая арена. К концу 2025 года там обещают открыть еще и большой бассейн, потому что, бассейны мы вот как-то тоже искали, да, и в Батуми нашли один бассейн. Сколько он был метров? 25? Большой бассейн, 50 метров, А это 50 метров. олимпийского образца. Один. Вот. А теперь там в ледовой арене также откроют огромный бассейн. Радует, что Батуми движется не только в сторону отелей, роскошных зданий, но еще и спорт. Круто. Следующая новость о некоторых цен на продукты или на какие-то товары, которые подорожали или подешевели. Я думаю, эта тенденция очень интересная. Например, вот то, что подорожали овощи и фрукты на 13%, страхование на 13% тоже, кофе, чай, какао и так далее. А еще есть группы товаров, на которые снижаются цены. Например, на обувь, на эксплуатацию личного транспорта, ну и так далее. Также выросли цены на следующие товары. Зелень 88%. Наверное, это связано с то, что зима, тяжелее ее доставать, потому что в Грузии вообще ценятся своими очень качественной зеленью и очень доступной. А вот баклажаны, капуста, например, чеснок выросли на 75-60%. Это вот необычно, но так и есть, это сезонность. А снизились на следующие товары. Например, антибиотики, виноград, арбуз, картофель. Вот такая необычная новость, но мне кажется, она интересная. И, конечно, хочется поговорить о том, что в Грузии продолжают улучшать сервис. И вот, например, недавно разработали 10 правил, уж новых правил, или апгрейдили старые правила, которые были. В общем, 10 стандартов защиты потребителя. И это очень классная новость, на самом деле, я думаю, еще и для тех, кто здесь проживает. Пунктов, как я уже сказала, 10. В том числе есть такие пункты, что в барах, ресторанах, кафе теперь должно быть указаны цены с НДС, также должно быть указана стоимость обслуживания, то есть все это должно быть включено уже в цену, и НДС, и плата за обслуживание. Не должно быть никаких дополнительных отдельных наценок, которые вдруг захотели выставить кафе и рестораны. Ну, чтобы не было сюрпризов в том числе. Да, теперь это все заложено, должно быть уже в цену позиции продукта, напитка, не знаю, коктейля. Также, например, ремонт товара в рамках гарантийного обслуживания определен теперь на 30 календарных дней. Но он может быть увеличен еще и также до 60 в случае, например, надлежащего обоснования. И таких пунктов много, вы можете ознакомиться, также забить в интернете, и вот такие вот улучшения, они всегда только в плюс и местным жителям, и, безусловно, людям, приезжающим в страну как туристы. Ну, радует, да, что узаканивается такая важная отрасль, и теперь многие люди будут чувствовать себя более защищенно. Следующая новость может кого-то обрадовать, кого-то опечалить. Начался ремонт на улицах Руставели в Батуми и Гогибашвили. Здесь частично будут перекрывать движение до конца мая. Связано это с тем, что убирают плитку, вот эту ту самую плитку, которой некоторые люди радовались, но туристы, безусловно, а водители, наверное, негодовали, потому что, она, во-первых, снижает скорость на передвижении на этих участках. Особенно это видно и заметно, когда час пик, то есть там все стоит. Поэтому это плюс получается, то, что движение начнет быстрее двигаться. А минусы есть то, что, да, когда убирают плитку, все-таки это такая вот важная и очень эстетичная деталь в городе, особенно в старом Батуми. Но то, что здесь будет обычный асфальт. Плитку, говорит он. Вы послушайте, как это звучит бездушно. Плитка. Брусчатка, Брусчатка, друзья да, мои. брусчатку, На камешки вот проспекте эти вот. Руставели просто взяли и убрали всю вот эту вот потрясающую брусчатку. А на самом деле она проложена во всей старой части города. Вы можете прогуляться по улочкам, и вы увидите ту самую брусчатку. Да, с практичной точки зрения, конечно, для машин это очень плохо. Но с точки зрения именно посещения города как пешехода, это добавляло своего такого шарма. Не зря говорят, что старая часть Батуми очень похожа на
Европу. Как Европейскую, раз-таки, да. да, Мгм. вот этими своими узкими улочками, брусчаткой. Но эта брусчатка останется на остальных улицах, просто убирают ее вот с Руставели. Там, где на самом деле очень важная артерия, которая хочется, чтобы она все-таки была, чтобы там побыстрее проходили машины. Ну, проблема есть, да, с пробками, с большим количеством машин и узкими дорогами она есть. И то, что ее решают, пусть даже убирая брусчатку на проспекте Руставели, Так что хорошая это новость. хорошо, да, конечно. Опубликован рейтинг по скорости мобильного интернета в мире за прошлый год, 24-й. И вы знаете, какое место там заняла Грузия? 10-е. Представляете? 10-е место. Хотя еще год назад, вернее, 2 года назад, в 2023 году она заняла 74 место. И всего лишь за год она поднялась до 10-го. Я думаю, те, кто живут здесь, знают. Те, кто не был здесь, знаете, в Грузии теперь есть 5G. Полноценный 5G. Полноценный 5G. Действительно, интернет очень хороший, он, правда, скоростной. Но есть также проблема, что по фиксированному интернету Грузия также в аутсайдерах и заняла то 11 место. Безусловно, есть успехи с внедрением 5G, с запуском 5G. Мобильный интернет потрясающе летает, но вот просели с фиксированным интернетом, есть куда расти, есть куда развиваться. Да, мы сами проверяли эту скорость, прям очень крутая, до гигабита. Мобильный, Мобильный да. интернет до гигабита, все супер. И еще очень радует, что тарифы не подняли на сотовую связь, как будто бы в некоторых странах как только что-то улучшается, поднимают цену, здесь пока держится. И также, например, безлимитный интернет 5G 32 лари стоит сейчас в месяц. Да, прям поставьте лайк, мне кажется, эта новость действительно заслужит лайка, просто спасибо огромное за это, не знаю кому, провайдерам. Следующая новость про увеличение авиарейсов из Казахстана в Грузию. Мне кажется, эта новость, увеличение авиарейсов в Грузию с других стран, очень важна, потому что Грузия — это традиционно страна туристическая. И вот сейчас из Астаны, Алматы в Грузию от Тбилиси и в Батуми увеличиваются рейсы до 20 в неделю, сейчас их будет. Это связано с тем, что казахи приезжают в Грузию для отдыха и для работы, по работе, и поэтому требуется увеличение. А также, кроме Казахстана, еще и Сербия. Теперь прямые рейсы из Сербии. Эта новость очень крутая, потому что я знаю многих людей, которые ждали этого прямого сообщения. Раньше его вообще не было. Сейчас появились прямые рейсы в Батуми и Тбилиси. В Аджаре начинают строительство самого высокого небоскреба в регионе. Да-да, вот все то, что стоит сейчас, это, ну там есть, наверное, самые высокие, но хотят построить еще выше. Этот комплекс рассчитан на 1300 квартир, их будет 3 типа, это 26, 68 и 85 квадратных метров. При этом сколько же этажей будет у самого высокого здания, не уточняется. Но говорят, что помимо жилплощади там будет открытый бассейн, круглосуточная охрана, частный паркинг, кафе и рестораны. Завершить работы планируют в 2028 году. Мне кажется, к этому времени еще появится парочка таких же проектов с самым высоким, еще выше небоскребом. На самом деле, Батуми сейчас вкладывается, вот даже была новость в прошлом нашем выпуске о том, что Емар, один из крупнейших таких вот гигантов строительства, который строит самые высокие здания, между прочим, в мире, в Дубае, сейчас будут также инвестировали в Грузию. Причастны они к этому или нет? Ну, скорее всего, нет, об этом бы сказали. Они здесь тоже что-то замышляют строить, я думаю, это будет тоже глобальное и масштабное, поэтому посмотрим. Так или иначе, это интересно, это развитие и рост. Кто еще не видел наш прошлый выпуск новостной, где мы рассказывали про вложение Емар в Грузию, посмотрите, вот сейчас на экране будет. Ну, либо на нашем канале есть такой выпуск. С 20 февраля в Батуми прошел мощнейший снегопад. Он начинался, люди пока еще радовались. Очень многие выходили на улицу, так это танцевали со снегом. Думали, что это продлится пару часов, но чьи-то надежды приумножились многократно. Примерно 2 недели шел снег, и это был самый сильнейший снегопад за последние, говорят, что 10 лет, кто-то говорит, что 15 лет. Снег, который не только выпал и растаял, он лежал примерно 2 недели. И мы еще удивлялись, что температура потом потеплела до плюс 15 градусов, а он еще несколько дней лежал с сугробами на улицах. Что сказать, это частично был коллапс Батуми, потому что я вот на себе это ощутил.
В магазинах, например, перестали поступать большие бутылки с водой. Логистика была сильно затруднена. Не работали службы доставки в том числе и еды. На полках все меньше и меньше товаров становилось, потому что, скорее всего, просто не могли машины проехать. Но на самом деле на дорогах был ужас. Ехали аккуратно-аккуратно, а многие на летней резине, поэтому местами буксовали. Такое было дело, что сначала радовались, потом уже говорили, когда же это все закончится. Сложновато, да, Батуми, я думаю, что не был готов к этому, хотя и пытались что-то там сделать, но не говоря уже о границе сухопутной, например, там тоже все было перекрыто, сильнейшие снегопады были в горах, и эта зима запомнится многим надолго. Ну, так или иначе, 2 недели снегопада в Батуми, они прошли, снег растаял. Здесь в горах, может быть, вы видите за окном еще снег частично есть, лежит, но это горы. 1200 метров над уровнем моря. Ну а в Батуми снег растаял, и теперь, как напоминание о нем, это невероятно красивые видео, которые есть также у нас в социальных сетях. Ссылки здесь вы сейчас увидите на экране, либо они есть у нас в описании. Это было фантастически красиво, и таких видео очень много, и все снимали, выкладывали, делились. То, что происходит раз в 10, раз в 15 лет, вот такой снегопад в Аджаре, конечно, Батуми не готовы к этому. Это прибрежный город, это южный город, и не выдерживали электросети, да, и газ отключали у многих. Но это прошло, это закончилось, выдержали, снег растаял, а вот такие вот классные настоящие зимние фото и видео, я думаю, остались вообще у всех жителей Батуми. Кстати, да, даже школы закрывали для учебы, потому что просто было не добраться до них. А в горных районах вообще там все было полностью перекрыто, и даже вызывали спасателей для того, чтобы привезли товары в особо сложные районы, где сугробы были не то что по колено, они были метровые и еще и выше. Ну, радовались, наверное, только те, кто приехал покататься на горных лыжах, потому что снега было вдоволь на горах. Батуми? В горах, в горах. Съехали прям до Батуми. Затруднено было или полностью даже остановлено движение автотранспорта по городу. То есть и такси приезжало, но очень-очень редко и с большими коэффициентами, с большой потерей времени. Только пешком перемещаться, прыгать через лужи и прыгать через сугробы снега. Как классно читать новости о каких-то новых проектах, о том, что что-то меняется, модернизируется. И вот одна из таких классных новостей о том, что в Грузии меняется вообще рынок электронной коммерции. Сейчас в Грузии открываются новые пункты выдачи заказов: Wildberries, Озон. Ну, Озон поменьше, Wildberries прям вот активно так начинается. И в Батуми уже 2 пункта выдачи, их активно используют. Более того, сейчас даже не надо на какой-то отдельный сайт заходить, у вас есть приложение Wildberries, выбираете там пункт выдачи заказов в Батуми. По всей Грузии, по-моему, около 40 уже пунктов выдачи заказов, из них 10 от Тбилиси, и вот так разбросано по всей Грузии. В Батуми их 2. Пока 2, но, может быть, пока мы записываем это видео, открылся еще десяток, потому что Wildberries делает это очень быстро. Люди заказывают через обычное приложение, оплачивают, получают заказы. Кстати, если у вас был установлен Wildberries, цены были в рублях, да, если вы, например, в России его ранее использовали, приехали сюда, у вас здесь также будет в рублях вписываться, деньги за товар могут также в рублях, представляете, то есть вам даже не нужно ничего переподключать. Да, доставка чуть подольше, где-то 2 недели, а на что-то 3 недели, но она бесплатная. И вы приходите и также получаете. Вообще это очень классно, потому что, ну, как нам кажется, здесь в Грузии доминирует уличная торговля, доминирует вот такой вот рынок уличный, и, соответственно, цены на это все завышенные иной раз ставятся. Вот сейчас с появлением маркетплейсов, конечно, это все будет регулироваться, и для тех, кто торговал на рынках, на улице, да, какие-то открытые прилавки, это их возможность сейчас выйти на маркетплейс и просто взлететь в своем деле. В общем, это плюсы для всех вообще, как для потребителей, для нас, кто покупает, так и для предпринимателей, для тех, кто продает. В Грузии уже есть Озон, но он почему-то не так быстро развивается, поэтому вот Wildberries, я думаю, сейчас вышла в лидеры и будет набирать популярность. Также в Грузии еще хотят запустить местный Таобао, но пока ничего об этом сказать не можем подробнее. Как запустят, наверное, будет понятнее. Пока сейчас основное это, конечно, Wildberries. Чем больше маркетплейсов, тем лучше, тем больше будет товаров, и вообще тем интереснее, тем выгоднее покупателю. Если мы пропустили какую-то важную, классную новость за этот период, напишите нам в комментариях обязательно. Следующий выпуск про новости обязательно также будет. Мы продолжаем уже теперь собирать вот за этот новый период интересные и важные новости, поэтому можете делиться с нами, также присылать, писать нам в комментариях. Мы, конечно, все это читаем,
смотрим, анализируем. Ну и, в общем, это нам очень важно. Ставьте лайки обязательно, подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, чтобы не пропустить видео. Если вы, например, хотите, чтобы новости выходили не раз в 2 месяца, а раз в месяц, тоже об этом напишите. Мы подумаем, почему бы и нет. На сегодня все.